Слава Богу, Господи, это что такое? Что делает, ёбана в рот, блядь? Восходом багряным жить, чтобы просто любить всех, кто живет. Surround me like a waterfall. There's no stopping us right now. Сука, блядь, ты ёбаный придурок! Напомню, правительство России внесло на утверждение Государственной Думы проект федерального бюджета с планируемым дефицитом на уровне 0,6%.